Нут или бараний горох. Я вам покажу, как я делаю крем для сладкой выпечки. Можно делать миринги можно делать тирамису. Этим кремом можно наполнять любые пирожные, эклеры. И как сделать майонез. Это постный крем и постный майонез. Очень хорошо подходит для блюд на праздники в постные дни. Нам нужно сделать аквафабу. Для этого сухой нут залить водой и оставить на ночь. Потом я хорошо промываю промытый нут залить холодной водой и поставить вариться на небольшой огонь. Сколько времени варить нут, я вам не скажу, потому что каждый нут э, имеет свое время для варки нужно проверять если при варке выкипела вода а нут еще не готов он еще твердый значит нужно долить воды вот так на 1 сантиметр выше нута я наливаю воду потом накрываю крышкой и варю на маленьком огне до готовности. Где-то минут 40. Когда нут готов, он должен быть мягким. Накрываю крышкой. Выключаю огонь и оставляю, чтобы остыл полностью. Когда нут остыл, вот эта вода и есть аквафаба. Она заменяет куриный белок. Две ложки аквафабы, один куриный белок. Три ложки аквафабы, одно куриное яйцо заменяет вот так плюс-минус воду обязательно нужно пересидить через ситочку чтобы не попало кусочек нута в этом видео я вам покажу как делать крем и майонез из аквафабы. А в следующем видео я вам покажу, что делать с этим нутом, что остался. Что можно приготовить. Посуду чистую. Я натираю еще лимоном. На всякий случай. Вот так выглядит аквафаба как желе. Положить 4 ложки аквафабы. Это как два яичные белка. Но получается крема меньше. Из белков куриных получается намного больше. Миксер должен быть мощный, потому что немножко нужно времени. Где-то 15-20 минут. Конечно, вы выключаете миксер каждые хотя бы 4-5 минут, потому что он сгорит. Когда аквафаба побелеет, вот тогда начинает добавлять сахар в пудру. И взбиваю крем. Добавляю сок лимона, чайную ложку, И вот он уже увеличивается в объеме. Очень вкусный крем получается, мягкий, приятный на вкус. Ну, здесь можно добавить и ванилин, и краситель несколько капель. Если вы видите что крем нагрелся, уже не сбивается, миксер тоже нагрелся, ему нужно передохнуть, тогда положите в холодильник крем. Но обязательно нужно накрыть пленкой, чтобы крем не впитывал воду. Вот из холодильника он еще гуще. Если хотите делать миринги, значит, нужно больше сахара, пудры добавить и взбивать дольше. Сейчас я покажу, как я делаю майонез. Если аквафабу вы храните в холодильнике, значит, тоже нужно накрыть пищевой пленкой. Положила 3 ложки аквафабы. Это как одно куриное яйцо, считается. И получается майонеза тоже, плюс-минус, как из одного куриного яйца. Добавить соль. И понемножку добавлять подсолнечного масла. Сначала нужно налить буквально капельку, потом побольше. И вот так, не переставая взбивать, майонез взбивается намного быстрее, чем крем. Лить 200-250 грамм масла. Я добавляю также оливковое масло и лимон, сок лимона. Получается вот такой достаточно густой, хороший майонез. Даю черный перец. Вымешиваю. И вот столько получается, где-то 300 грамм. Аквафабу можно также замораживать. По ложке я разливаю. И тогда я знаю, сколько мне нужно. Один кубик, одна ложка и отправляю в морозилку тоже обязательно накрыть пищевой пленкой. Когда заморозилась уже аквафаба, переложить в кулек пищевой и готово. Если вам понравилось видео, подпишитесь, комментируйте, делитесь видео. Смотрите мои другие видео. Пока!